Как еще можно расширять словарный запас? Вот у меня есть пример, бизнес-учебник. Я иногда беру его для тех, кто хочет уроки бизнес-английского языка. Это тоже, в общем, из последних, можно сказать. Не самый свежий, но из последних учебников. И вот я здесь приготовила как пример один из текстов. Очень популярной ошибкой является неправильное произнесение новых слов. С одной стороны, вы должны к этому слову привыкнуть, а как же к нему привыкнешь, если вы все время его не так, допустим, называете? Вот это слово очень простое, известное всем. Многие его называют hotel. Естественно, учителя и преподаватели знают это как популярную ошибку. Это на самом деле, конечно, hotel. И вот, скажем, внутри вот этого очень небольшого текста, как вы видите, слово hotel повторяется 5 раз, включая заголовок. То есть представьте себе, на такой маленькой словарной территории важное ключевое слово повторяется 5 раз. Но что нужно делать, чтобы это слово 5 раз заиграло в вашем исполнении? Ну, конечно же, нужно прочитать этот текст вслух. Однако, если вы хотите просто открыть учебник, прочитать текст вслух, то это будет неправильный подход. Во-первых, к самому тексту. Да? Вот, скажем, у меня чтение текста вслух всегда самый последний этап работы с текстом. Потому что ни один, я думаю, автор учебника никогда не программирует то, что человек увидит текст впервые и станет его вслух читать или еще, не дай бог, переводить предложение за предложением, как у нас обычно в школах или в институтах происходит. Что вы делали сегодня на уроке? Читали и переводили текст. Что, все 1,5 часа занятия в институте? Да, все 1,5 часа занятия в институте. Мама дорогая. Бедные преподаватели, они, наверное, ненавидят свою работу, потому что, ну, это же можно просто с ума сойти, если 1,5 часа читать и переводить текст.